Друзья, хотел бы обратить внимание на то, чем отличается Всеукраинская Федерация К1 от других федераций, развивающих аматорский спорт в нашей стране. В первую очередь, это да, красота динамичности Киеван, это ее безупречность, ее заинтересованность в публике. Наша же федерация в углу ставит Создание профессионального спортсмена. Путь от аматора до профессионала. Наша задача не просто, чтобы человек занимался спортом, отдавал ему года, но и в то же время, чтобы этот спорт приносил ему доход, чтобы этот спорт сделал его известным. На последнем чемпионате трансляция нашего, нашего турнира, профессионального турнира, шло на 150 стран мира. Мы делаем все для того, чтобы медийность, популярность наших бойцов, это в свою очередь возможности для новых контрактов, возможности для новых боев, возможности для того, чтобы заработать. Уровень заработка бойца спортсмена зависит от его популярности. Как раз таки в главе в углу мы ставим популярность, медицину нашего спортсмена, и мы даємо развивати ему не 20 медалей среди любителей, чтобы он завоевал, зарабатывал 20-30 тысяч долларов за один бой, чтобы мы этого спортсмена привели именно к такому результату. Вот что для нас важно.